Прежде чем я прочту эти стихи, я хочу рассказать идею, которая мне пришла в голову чуть больше, чем полгода назад. Идея того, что стихотворение может быть написано, начиная с абсолютно любой строчки, любого звука, любого предмета. Потому что наша мысль не имеет какой-то совершенно четкой последовательной цели. Она прерывается в любом месте, возвращается в память, куда-то уходит в географию, какие-то ассоциации, которые прерываются постоянно, и количество времени, ощущения, которые в эту секунду человек проживает, может быть ярче, больше. Я решил назвать это стиль такой слайдинг, то есть скольжение памяти, по городам, по каким-то лицам, по каким-то событиям, которые совершенно не обязательно происходили в одно время и в одном месте. Так вот устроена, мне кажется, человеческая память. И так интересно писать стихи. Они в то же самое время могут быть не всегда, рифма всегда есть, но, скажем, способ рифмовки может быть либо затянут, далекие какие-то рифмы, могут прерываться, есть вещи, которые написаны практически прозой. А в некоторых стихах, наоборот, рифма является доминантой, которая держит очень неорганизованное пространство и время, но зато там четкая, яркая рифма. Попробуем. Да. Кукушка кричит на опушке, сварливые крылья сложив. Признанием неверной подружки напомню, что я еще жив. И жук, копошащийся в руте, и бег водомерки рябой, и мертвый имбиревый трутень меня примиряет с собой. Зачем эта странная птица со мной разговор завела? Затем лишь, что полдень густится и капает, словно смола. От счета ее содрогаюсь, за бабочкой белой следя, на бархат листвы полагаюсь и жду подтверждения дождя. О, дождь, твоя громкая слава туда меня звонко звала, где лето, гнедая шалава, разгульную негу пила, где ветер шалфейные плечи прелестных, несмелых лохудр окутывал в нежные речи и в льстивые ткани из пудр, где время делилось на кварты и таяло льдинкой во рту, где ссорились дерзкие кванты за право обнять наготу, сплетение яростной плоти и связи радостный плач. На дикой травы позолоте чеканил июль, как кубач. Прохлада, отрада, услада, разбитая вдрызг колея. Мне дудки осенней не надо, я сброшу года, как змея, и яблоки злого завета отравят мое существо. Увижу счастливое лето и в пятку ужалю его. Исчезнут кукушка, опушка, и август нетрезвый кустарь, настанет утруска, усушка, смола превратится в янтарь. Пусть снится слезою соленой упрямая эта куку и резчик предвечный, склоненный к мерцающему верстаку. Называется речь «Коллаж», и очень точно я рассказал, что здесь все повисает на очень четких рифмах. А сама картина немножко странная, иногда сюр такой, ну, можно себе представить состояние человека после аварии. Завершая свой день, Богу этого дня помолись. Принеси ему в жертву упругий рентгеновский снимок високосной луны. Вот и кончено время обнимок, объятий.
Циферлаты крылами сплелись в независимый танец скупых пожилых серафимок. Ты их видел вчера в светофорном узорном раю, на пороге нигде, никогда, в сонной вечности раненых скобок шестикрылых, среди шляпных хасидских коробок, опускавших на сбитый капот шерстяную зарю. Их десяток был, может, не свеж, но не робок. А сегодня, гляди, неслышная цапля кружит, что-то ищет у нас, где лишь ангелы в скалах гнездятся, где молитвы убогих у плачущих стен громоздятся, где 3000 лет только имя восход сторожит, и 3000 лет тихим воем шакалы грозятся. Пустота, лепота, лепет стойких пустынных ручьев, набухает миндаль. Оглянись, прикоснись к его ветке. В ней созрела несмелая вешняя плоть, как в нимфетке. Но пока она ложит до мартовской зыби, ничье, неопознанный почерк на желтой столовой салфетке. Утро было прекрасно. Над сизой Моавской грядой прозорливое солнце вставало и гнало оливы, как неспешных овец. Кучерявого ветра порывы обдували череду облаков, как законный надой старика-бедуина. И ласточки были пытливы. Не мерещилось ли тебе киевских маев полынь, ведра, разнузданных лет запеканка, ясной ночи простынной уклюжая истин изнанка, и небесная синь, и небесная Божия стынь, и днепровских урочищ казацкая злая осанка. Видишь, видя себя, улюлюканье слышишь и плеск веселящихся мавок. Их ловкий, забродистый сговор варит зелье для чистой души, заколдованный повар. А тебе нипочем. Ты сминаешь пожухлый вереск чьим-то телом тугим у подножия вяза слепого. В голове прояснялось, у пятницы платье нашлось для базарной кофейни, для свежей хрустящей горбушки. Плотник раму строгал, и пахучие свежие стружки трепетали, как пойманный белый лосось. Шабас руки омыл из большой мельхиоровой кружки. Все, что было с тобой, только память, дерзкая ложь, утоление страсти, нарциссова сильная доля, жажда славы, могила средь звездного поля, где колышется квантов несметная спелая рожь на обрыве сердец, в несравненной глуши Сиби моря. И в краю, где нет сумерек, нет предвечерних теней, и как очень и прячь, смерть, как птица, нежна и бездомна, и так искренна, так по-людски вероломна. Помолись Богу этого дня и припомни о ней. Ее книга, как, впрочем, и наша судьба, однотонна. Борису Семеновичу Владимирскому. Вот это как раз одна из самых первых попыток. У меня прекрасный балкон в Иерусалиме. И на балконе камень, иерусалимский камень. И я так сижу, курю, думаю, вот я напишу стихи о камне. Об этом камне. Никак не приходило. Много лет в голову не приходила идея. Потом я вдруг вспомнил Владимирского и его просьбу. Нет, просьбу. Он попросил узнать, из чего сделана вот эта самая храмовая гора и что за камень там, как называется этот камень. А на самом деле и христиане, и иудеи считают, что это место сотворения мира. И называют этот камень Эвен Гаштия. Это камень сотворения мира. То есть вот то, что Господь создал мир, Он создал мир на этом месте. И поэтому, например, у православной церкви тот же самый календарь, что и у иудеев.
То есть 5758 год, вот сейчас. Вот сотворение мира на этом месте. Но на самом деле это самый обыкновенный мел, доломит, то есть Иерусалимский камень. Иерусалимский камень стены на моем балконе – это всего лишь известь, крейда и доломит. Я повязал платочек, как Дон Корлеоне, и подо мной город бессмертный шумит. Как же он велик, этот не народ, чью музыку я слушаю, прикрыв рукой глаза. Она невыносимо печальна, буквально каждая нота, будто в ночной атаке полегла сицилийская рота, а над ней проходит гроза. Это время течет из своего грота, оно превращает секунды в базарь. А я слушаю эту мелодию в южных широтах и вспоминаю часы и вокзал. Старый, стрельчатый, невероятно киевский, похожий на всю нашу тогдашнюю жизнь. Любовь, морковь, идиотские вывески и, конечно, Борис Семенович Владимирский собственной персоной над пропастью воржи. Он насмешником был, смехачом, фараоном роскошного мата, похотливых старух палачом и ценителем танца агат. Собиратель несметных даров, Турбалина, Церковна, Тулита, дьядох валтасарских перов, порицатель Мезуз и Талита. Он смеялся над черной дырой и над карликом красным смеялся, хохотал над любовью сырой и над спелой порой надсмехался. И на цирлих манирлих бровей, пышногрудых подольских чернявок, гопокастых гуцульских кровей напускал он ехиднейших пьявок. Краснобай и дельфийский вещун, выпивавший коньяк на двадцатник, умер тихо во сне, словно цадик, не узнав, что пришел Карачун. Да, горе и беда. Что же я имел в виду, когда дошел сюда? Он спросил, из каких же пород, из каких же кислот и солей создал город свой каменный тот, кто кормильного солнца светлей? Что за камень такой, раз такой, что струится полынной рекой, что сверкает, как тайский рубин в небесах и в потемках глубин? Это Эвенштия, я ему отвечал, Аштия, и его пьют глотками, пьют веками, губами, руками. Этот камень – начало. Но он не услышал, не услышал. И уехал к своим тахтамышам. А тогда на вокзале бесстыжим я совал ему листик со стишем на мотив лебединого лета, на великий мотив не народа. В том краю, где каждый ходит в своей короне, и Урал заполярный уже не строптив, его называют, наверное, Дон Корлеоне. Пусть для него играют ангелы этот мотив. Большой цикл в это же прием используют в цикле стихов о различных городах. Потому что я был в 1000 мест, и везде какие-то очень интересные ассоциации появлялись, а как-то не зафиксированы. Это Порту, Португалия. Мне снился Порто, чайки на малу и англичанка, длинная как мачта. Болельщики Мне снился Порто, чайки на малу и англичанка, длинная как мачта. Болельщики галдели после матча, еще в пылу игры, еще в пылу азарта, прихоти судьбы
не привели к желанному итогу, как будто небеса не голубы, поскольку это просто любовь. А по реке струились корабли. Они везли вино в бочонках пьяных для тех, кто ценит порту в травах пряных и варит пунш в любых концах земли. Когда любовь всего лишь форма мзды, вино склоняет души к утешению. А в порту так сплетаются мосты, как будто изменяет притяжению. Возможно, так и есть, поскольку та, которую я вспомнил не случайно, с моста бросалась в дому глупым чайкам, как стежки золотого лоскута. И этот порто с легкой сединой обхватывал ее льняное тело и целовал неспешно и умело в глаза, когда-то бывшие со мной. К реке спускались царские бодяги, сползали к ней вельможные дворцы, и кучера надели бубенцы на вороных любимцев конной тяги. Мне снился Порто, город на горе, столица несравненного Портвейна, который с ней я пил благоговейно в облупленном подъезде в декабре. Так нитка устремляется в иглу, зачем-то память в лоскуты сшивая и из веселой гречки вызывая оранжевую звонкую пчелу. И эти смеси, звуки, запах, смех, как ястребы, хищны и длиннозорки, напоминание юности утех, мелькнувших дней, волнистые оборки. Разглядывая маятник Фуко глазами двух китайских шелкопрядов, вам может показаться, что трико на девушках всего лишь сеть для взглядов. В сетях полно японцев, как вези, и даже змей, что нам предстоит дико. Они за этим и пришли в музей, смышленные поклонницы индиго. О, эти взгляды! Счастье на боях с каннабисом, парфюмами и лувром. Они достались этим юным курвам за то, что в польских выросли полях. Обласканные свежестью рядна, омытые Генецией кувшинки, они еще не поняли ошибки. Тень провидения в полдень не видна. Их плоть, как скетчи блудного Дега, удваивает гендерную тягу. В них будущность, как тропочка к оврагу, судит любовь, разлуку и снега. Но маятник сечется пазом паз, своей неумолимостью кичится, полячки ловят взгляды про запас, чтоб настоялась к старости ушиться. Но нет, но нет. Желанье не наловишь, какую цену в жизни не заломишь. Ведь в черный день не важен пол и вид, и юноши уже не обернутся, а только смехом утренним зальются. Глянь, вон карга с каргою говорит. Да. Ну что же. Вот интересно тоже. Это штука, которую когда-то я написал для начала, для нашей идеи. То есть Семенов сделал песенку, там, где были песенки «Пусть кто-то судачит». Эй, кто-нибудь? Эй, кто-нибудь. И вот я перебирал старые какие-то, решил, что это же было там «Эй, кто-нибудь» в Сан-Франциско, если ты помнишь, что там происходит. Да. Ну, после того, как я уже побывал в Сан-Франциско и увидел совершенно другое. Ну, это же было совсем другое время. Да, я просто сделал совершенно другую вещь. В тот город, уже ошалевший от зноя, был вечер,
везя контрабандный товар, неясных предчувствий в обертках озноба, болтливых трамваев, нетрезвый овал. И как офицеры портовых таможен, стремясь оправдать свое право на риск, бесстыдно ощупывали прохожих и мысли выпытывали фонари. Сюда бы попасть мне в моих шароварах и замшевой куртке лет 30 назад. Уж я доказал бы в креветочных барах, зачем нам даны озорство и азарт. Прославим горячность, прославим бездомность, бесстрашие и взор, фейерверк, карнавал, коварство судьбы и ее вероломность. И то, что сюда я тогда не попал. Что в осени рыжий, багряный, багровый, с тобой проезжал я в трамвае Азов, в районе Базарной, в районе Почтовой, средь теток, авосик, смешных горбузов. Гуляй, Сан-Франциско, бонзай, Сан-Франциско, испанский исполнен для нас выкрутас. Пасифик так близко, а небо так низко, как будто накроет сейчас Алькатрас. Бог мост над заливом светился курсивом, по гравию пляжей волна побрела, в мокроте бурлящей от стонов буксиров расправила ночь два корабленных крыла. Но стынь собиралась в притонах околиц, и трубные звуки далеких дождей срывали, как марки, обкуренных школьниц с набухших конвертов сырых площадей. Юдифь. Вена. В Вене есть замечательный замок Бельведер, в котором огромный зал посвящен великому Клинту, картине Юдифь Клинта. Мальчишку впервые настигнет Эрос среди сиськастых кариатид. Он у мамы похитит термос, попьет, задумается. Welcome to Caballeros, Дум Спира и, конечно, Сперо, суд, цементный кош, Венера на него глядит. Ясно, что это не та тетка, не те титьки и не та нога. Но уже началась настоящая терка, и нега не в тетради пятерка, и новая мука блаженно строга. Эта мысль меня завела в Венском пассаже, где играла музыку русская семья на автомате, не глядя даже на толпу в летнем смешном плюмаже. Все курносы, не самы, а сам я. И набор инструментов не был изыскан. Как говорится, скрипка, бубен, утюг. Репертуар амурской волной затискан. Девочка и мальчик, как два вобла огрызка. А в глазах их светилось засранцы и юг. Движутся варвары, варвары движутся. Вечная песня стареющих окел. Черты, желтые, как бусинки нижутся. Чужих шоколадов никогда не налижутся мародеры оскобленных Дельф и Микен. А может быть, это мой яд иудейский, жестокий ковыль медианинских пустынь и мальчик, стоящий с ухмылкой злодейской. Вверху углядел чей-то абрис людецкий, овал и ключицы, и талии стынь, белый кувшин, розоватую полость старинной ванны, лилии на полу и прекрасную, щедрую, безмятежную голость, жимолость и свою далекую волость, где вечер обнимает молодую ветлу. И я им в картуз набросал монеток, черт с ним. Пойду поглядеть на Дунай. Поем горячих, больших креветок. Ох, ундервассер, кумир нимфеток, среди куполов и еловых веток мое чувство меры, свои попинай. Но все же я о нем не плачу, а мальчишке вобле, на моего в детстве похож. Может, выкарабкается назло вологодскому срачу и будет красив, умен и пригож. И когда-нибудь, когда трамвай присытится флиртом с толпой вакханок или поклонниц Сапфо, гонимый самым древним инстинктом, он войдет в зал, где не будет ни одного камильфо. Юдифь.
Юдив. Зачем я любил блондин? Лысый Клим ловил кисточкой твой сосок, как роскошную бабочку, или белых кувшинок, и рисовал натурщицу без ошибок, знал ее каждый изгиб и мысок. Любил ли он ее, жену банкира пройдохи, или все тот же Эрос и тестостерон? Кому теперь важно? Ее видят эпохи, закрывающие глаза на мстительном вдохе, ждущую казни и похорон. Дамы и мальчик, это надежда, а имена к ней приложатся. У моря, у ивы, у китайской большой стены и роща ненасытной муки еще заполощется, и появится плечи, и шея, и скны, и тонкая линия, разделяющая две полусферы, и ожерелье, подчеркивающее наготу. И это будет Юдив с головой Алаферна, приоткрытый рот и зрачок инферно, написанный в 1901 году. Одесса июнем была недогрета. И август скисло вино. Смешные гастроли дождливого лета кончались, как лента кино. Горели закаты, как шапка на море. Сверчки пребывали в труде. Мы прыгали с пирса солдатиком в море, оставив круги на воде. Там я просыпался под чающие всхлипы, буксиру затона скучал. Спускались под горку душистые липы, и волны лупили причал. Студентки, полячки, повыщипав брови, дивились любой ерунде. Ах, наша влюбленность, наши любовь, лишь только круги на воде. Весь мир я объехал с его чудесами, стоял у седых пирамид, там сфинкс мне прокаркал, что только мы сами поклонники прошлых обид. Зачем нам свобода? С кем сводим мы счеты? Менять сейчас, но нигде. А может быть, наши святые заботы лишь только круги на воде. Мелькнут и растают прекрасные лица ушедших на нашем веку. Года прорастают, как в поле пшеницы, и звезды их мелят в муку. А вдруг и взаправду последняя осень, как золото, вспыхнет в руде. Господь мою жизнь, словно камешек, бросит, и только круг по воде. Очень хорошо. Ты даже не думал, что это с этим делать. Ну, так надо делать. Будем делать. Можно сократить там одну. Ну да, там жалко даже что-то выбрасывать, понимаешь. Можно немножко Перекомпоновать. В отечестве своем не жди пророка. На родине пророку одинок. Всегда найдется хоть один порог, чтоб не пустить пророка на порог. Но нет, бывает в мифах исключение пророческих судеб пересечений. Возвышенный испанский анекдот. Дверья Санчо Панса, Дон Кихот. Они стоят в Мадриде и Ла-Манче, их продают на рынке и на матче, с хамоном, фантой, молочным льдом. 5000 лет не тронулся умом. 5000 лет любовь безумец ищет. Не сомневайтесь, он дойдет до 1000. Не верит он, что истина в вине. А вот второй ужасно странен мне. Ведь Санчо не считал себя пророком. Он ездил на ослишке кривобоком и стать Идальго даже не мечтал, а тверд был, как астурийский металл. Испания достойна превосходства. В ней слиты простота и благородство. Она ничто в себе не зачерпнет, чужого ничего не почерпнет. Весь мир когда-то был в ее кармане, и Дон Жуан являлся в доме Ани, и табаком испанский двор сорил, и новый свет ей золото дарил. Но не о том я.
В сентябре в Ла-Манче я заглянул в тратторию Санчо, и мне хозяин показал кинжал, который Дон Кихот в руках держал. О, как прекрасен был старик в лукавстве, как мотылек в густеющем лекарстве, когда его приносит сын и дочь, чтобы с болезнью провалиться в ночь. О, как он лгал на подвиге, на взмахе, великий трагик на картонной плахе. Слеза, слеза кристально и горька на стол убогий падала с клинка. Я остался в том счастливом доме и так храпел на сервантесском томе, что сын хозяйки выволок меня и посадил на скамью у плетня. Я увидел 7 старинных мельниц, их воздвигал пьянчуга и умелец, и к ним скакала пара драчунов из местных ламанчийских казанов. На осликах несутся смесь мальчуганства с тягой безрассудства, не Дон Кихот, а Панса во главе. И в этом вся эпоха на дворе. Уже никто роман прочесть не может, он до конца нас больше не тревожит, поскольку невеселый анекдот не тот, который ждали, он не тот. Пророки нынче это Санчо Панса, о них поют цыганские романсы, о них снимает фильм Голливуд, на родине пророки не живут. Они гораздо раньше умирают и счастливы хоть тем, что не узнают, чем отзовется их печальный вой войной, холерой или трындровой. Возносятся и падают державы, становятся у них мозги так ржавы, что кроме цифр и прочих величин нет для любви к ним никаких причин. Но здесь, за Пиренеями, танцует совсем не так, и на конях горцует своей отчизны вовсе не кляня, а древние достоинства ценя. Еще мне ехать 2 часа в Толедо, сквозь это несмолкающее лето, и пчелы на автобусном стекле последние пророки на земле. Амстердам. Да. Бронзовый крест танцует в черной воде канала, и катерок игривый полон туристской черни. 2 рыбака на пирсе вяжут углы каната. Сумерки Амстердам. Это дозор вечерний. Выпьем по кружке пива, славного пива Амстель, станем интеллигентно в очередь Рейхсмузея и позабудем пошлость, тупость, гордыню, хамство. Но разве их забудешь, даже на муз глазея? Вот он, шедевр Рембрандта, золото, сажа, аспид, фабула мироздания, выход на свет героя. В мире темно и тесно, страх облагает данью, зависть жестоким сипом, сердце грызет сырое. Но как рассвета оклик, как коноплянки посвист, девочка с длинным рогом и мушкетер в камзоле. И не такой бездарной кажется наша повесть. Это поет надежда песню в ночном дозоре. Запах марихуаны в каждой норе кофейной, море далекий отблеск, рикши звонок короткий. Где ты, клинок гешпанский? Где ты, мечта Вайнрейна? Но каково здесь пиво, но каковы селедки. Черный корабль по крышам, как по волнам несется. Тучи ушли на север, и небосвод свободен, а пожилой голландец звездам в любви клянется, верен кистям и краскам, словно левит субботе. Гурзуф. Берег ли, море ли, плоскость, пейзаж. Ни одной вертикали. 2 сидят на скамейке, их лиц не увидеть уже. В прошлом столетии они, как стрекозы, мелькали, тихо шепча, но не слушая, перетекали в желтый июнь на заброшенном крымском корже. Коротки наши дожди, и объятия немыслимо краткие. В спелом раю абрикосов играет удот
На дуде мокрый песок поглощает колен отпечатки. Память теперь — это просто капризы сетчатки или бессонница черных кругов на воде. Певчая птица свистит и никак рассвистеться не может, как итальянка склонила над лютней головку свою. Волны бессмертные ноты и тожат, но понапрасну великие тени тревожат. Те, кто писал их, давно пребывают в раю. Но отчего же ни слез, ни тоски, ни вселенской печали? По небосводу в бездонный колодец скотина звезда. Двое молчат, и цикады уже замолчали. А ведь когда-то цикад они не замечали, и счастливы были тогда. Во дворе греческого монастыря, над которым выводок реет орлины, воспроизведя букву «З» вашего букваря. Эти павлины тоже летают, но низко, осваивают сирийский разрушенный минарет на другом берегу Иордана, у мостового огрызка возле впадения в Кинерет. Так говорят, бородатый капара, подшелковицы, постриженный под каре. Молодая, русская, триколорная пара потеет на жестокой иудейской жаре. Славянка вспоминает свою великую стужу и поворачивается к безносому мужу. Печальная птица и кричит, как старуха из арабских сказок, о недлинной любви. Чё там, он говорит, у них хороша житуха, нищие духом, фотографируют их почти до крови. Ну хорошо, давай вернемся на север, к большим рекам, к морожке и белым грибам, и какой-нибудь добрый сеттер будет навещать нас и читать желания по губам. Ностальгия по холоду. А мне в любом месте хватает и росистой ночи, и смуглого дня. Мести хочу, мести черному облаку, поджидающему меня. И я отворачиваюсь от них надменно, и орлы застывают, увидав полевую мышь, потом один падает и летит над медной травой, почти рассекая камыш. Приступ юности у него кончается быстро. Снова появляются голуби, забившиеся под куриный насест, и с проворностью корейского премьер-министра тщательно обкакивают москвичей купола и крест. Эй, поглядите, ценители кислой вишни, какая вокруг библейская красота. Церквушка, платочки, зашли, вышли, и репейник, в котором сладко спит суета. Купола, окрашенные в цвет жженой умбры, с моря их принимаешь за итальянский пломбир, ожерелье из чаек, огромные зубры базальтовых пущ, галилейский ампир. О, как мне здесь не хватает тебя, моя вишенка, и друзей моих нежных, моих нежнейших друзей. Здесь не спелого манго, охровая вышивка и отроги, как свита персидских ферзей, чтобы так дорожить каждым прожитым часом, как ночной светлячок на дубовой коре, разливая вино по серебряным чашам, наблюдая сорок на вечерней заре. Цепелин бы поднять над карминной воронкой и друг другу кричать, поднабрав высоту: посмеемся, орлы, над судьбою воровкой. И ее насмешим нашей фразой короткой, посвистом юности, рассекающим великую немоту. По мне бы пусть качаются себе цепелины над этой планетой, как огромные кабачки. Павлины, говоришь? Ну да, павлины своего нетрезвого бога в нас вперяют зрачки. В Стокгольме есть там очень красивый город, очень красивый, расположен среди островов, Королевский дворец, и там есть
такая штука, ну, памятник единственный в мире кораблю, который называется «Ваза». А суть заключается в том, что это было 17 век, и Швеция была самой великой страной 17 века. И вот они решили построить самый огромный корабль в мире. Амбиции. И его просчитали, обсчитали. Он был совершенно роскошный, невероятный, он должен был поражать противника уже на расстоянии. И пока строили, умер главный конструктор. Ему на смену пришел другой. Немец, он хотел показаться более такой зрелый, лучший конструктор. И он увеличил парусность корабля, мачты другие, огромные паруса. Все, построили корабль. Он выплыл, подняли парус, и он перевернулся тут же и ушел на дно. То есть он проплыл каких-то там 200 метров. Но за счет того, что соленая вода, он весь оказался целым, единственным целым в мире кораблем. Это невероятно. Вот если захочешь посмотреть, невероятно, что такое, что это за произведение искусства фантастическое. Вот. Это начало. Бестолковый корабль называется именем Ваза. Он в Стокгольме стоит. Там его постоянная база. Если ты захотел очутиться в 17 веке, где Шекспир и Мольер, и барочное платье на спившейся фрейхе, ты зашел бы сюда, в этот рай парусины и дегтя, и прикинул размер свой и мой относительно львиного когтя на червленой корме, предназначенной сеять отчаяние в католической тьме, где звучало лишь Рима урчание. Я припомнил село, где мы шиксом искали гостинцы. Нам с тобой повезло, мы прошедшего века любимцы. Оседлав мотоцикл, мы носились по пыльному шляху. Я сулию прижав, в крапиву обронил твою шляпу. Вот теперь я стою и рукой провожу по рапирам и тебя узнаю. Ты приносишь табак канонирам. Для чего же похож? Та же шея, щека и сердечность, как две капли воды, падающих в вечность. Неуклюжий корабль не дождался победных салютов. Куцым был его век, как бутылочный звон абсолютов на квартире твоей нежилой, но в районе речного вокзала, где из снежных щелей наша избранность в мир выползала. Шведы строили гнев, о богиня, воспою Ахиллеса, порубив 10 рощ доливного дубового леса. Я гордыню смирил, когда вазу впервые увидел. А бывало с тобой мы ее потешали в Москве, в местечковой обиде. Припадали к мечте и вдыхали любови так остро. О, гордыня, о, гнев нашей юности, нежные братья и сестры. Мы себя, ты себя возводил к этим сферам, живущим в смирении. Нет нигде на земле столько бело-лиловой сирени. Я тебя представлял и всех женщин твоих светлоглазых, попивающих эль на диковинных палубах вазы. Он лишь милю прошел, самый гневный и самый красивый, как осенний щегол, посягнувший на райские сливы. Был предвечным сражен на подлете, на выдохе, взмахе, и погиб, не узнав ничего о забвении, восторге и страхе. Так и мы, поклявшись вечной дружбе, весьма безмятежно в том сухуме ночном, на завитом волной бегудной побережье, знать вы не могли, что не все корабли достигают вожделенной земли, где сирени кусты проживают. Помаши мне рукой, ни к чему нам на счастье подкова. Может, встретимся мы, может,
скажем друг другу полслова. Вот то, что ты хотел. Я налью себе полыни горькое вино, утону в небесной стыне и пойду на дно. Затеряясь в вечной стуже тебя вдали, там одни созвездия кружат, словно журавли. Но тебе, любовь моя, я выдохну из тьмы, не возвращайся в те края, где вместе были мы. Но может лучше чашу Рейнского налить, разбежав октябрь и яшму листья шевелить, слушать песню птицелова о лесных коньках, и ни слова, ни полслова о былых деньках. Но ты, моя краса, чей взгляд черней сурьмы, не возвращайся в те леса, где вместе были мы. Или честной казенкой глотку пепелить, и упасть лицом в поземку, и пургу хвалить, поплутать по белым чащам в белом молоке и забыться сном пропащим в лодке на реке. Ну а тебе, моя звезда, что дело до зимы? Но только не ходи туда, где были вместе мы. Злодей-цыган завел шарманку, гоняет галокс по заранку и так тихо говорит. В шарманке валик есть заветный, на нем нарезан знак запретный. Он звуки музыки клеймит, и звук выходит искаженный. Он гексаграммами прожженный, он в бесконечность погружен, и смыслы в этой геральдике, как пчелы в дикой ежевике, жужжат и лезут на рожон. Подумаешь, какое дело нарезать валики умело. Душа ничуть не устает. Фигляр, паяцли крутит ручку. Он только времени под звучку своей шарманкой создает. Нет, эта музыка, как змейка, вползет в аллею, где скамейка заветный поцелуй хранит. В луга, где в желтой спелой гречке тебя ловили на словечке жуки, летевшие в зенит. Она скользит, она летает, колючим сквозняком влетает, тревожит звоном бубенцов в дома, где прошлой жизни копоть, где продолжают двери хлопать и ждут растаявших отцов. Она обиды растревожит, и все объятия подытожит, по всем сусекам поскребет, и ей никого из нас не жалко. Клюет минувшее, как галка, и стариков не узнает. А ну, цыган, вали отсюда! Где твоя злая халабуда? Кончай мотив перевирать. Да, а с музыкой что случится? Она не может отучиться крупу судеб перебирать. Она не может отучиться, она не может отлучиться. И я уйду, и ты уйдешь, и все цыгане передохнут, и даже реки пересохнут, а ей право не найдешь. Сан-Реми де Прованс. Посвящение Ван Гогу. Кому? Ван Гогу. А. Это больница, где Ван Гог Да-да-да. провел 1,5 года жизни и написал самые великие произведения. В этом городе только и есть, что площадь, церковь, кладбище. И так, вообще. Французский флаг, ветерок полощет. Французская теща копается в своем борще. Американка, отмытая фирмой Диора, наводит немыслимый кодек на торчащий, как апостроф, сток из окна того коридора, где проживал Бог. В пропахшей хлором беспощадной больнице, безликой, как спичечный коробок, Бог рисовал желтый стул, половицы и ставил быструю подпись: Ван Гог. Он прожил здесь вечность, король увечий, император картофеля, принц ячменя, и говорил врачам: мне боль, я сын человечий, и эти с водой корыта не для меня. Несите холсты, сколотите подрамники, я напишу вам 100 гениальных картин.
А санитары пускали в лужах кораблики, а селяне твердили, что он кретин. Зачем эти похороны очередной сардинки? Соседи страдают от сквозняков и простуд. Кому нужны эти ваши злые ботинки и раскоряченный стул? Наверное, ему было абсолютно до фени. Кого и зачем, и куда, и кому. Из любой потаскушной и скучной хрени он делал то, что непостижимо уму. Он швырял свои краски, как несчастного Иова, как Содом, Ниневию, как граждан Кале, лишенный, как любой создатель, второго, понимавший любое ухо на этой земле. И тут появляюсь я со своими домочадцами. Мы читаем местную повесть юных лет. Казалось, ну не надо бы так огорчаться от этих души Шарко и куцых щеблет. Но нет. Навертываются идиотские слезы, возникает фантомный сердечный спазм. А из сумасшедших тут только цикады и звезды. Остальное музейный фарс. Вот так вот сидел на скамейке, в шапке, глядел вон на те кипарисы и низко звезд и видел черти что в этом суконном ландшафте, поскольку абсент был крепок и ужин прост. Валькирии, порвав облака, как наряды, уже улетучились с Гейдельбергской горы, а здесь восхитительно пели цикады, и мчались по небу льняные шары, а здесь благодушно цвели ирисы, пшеничное поле качало жнеца, запах гортензии или мелисы исходил от тутового деревца. Сидели крестьяне у желтых избушек, в таверне мрачнел бильярдный стол, на второй подавали прекрасный хлякушек в густом прованском соусе, курили ментол. Выпив вина, кричали: «Все люди братья!» Ночью на лист выставляли селки. Под утро им снились бессовестные объятия, в которых сплетались натурщицы и быки. Да, не ожидал я такого подвоха от своей стебовой пофигистской души, а в ней завелись серафимы, появились три оха, подсплыла, как сонная рыба, эпоха. Свет души, а? Свет, говорю, души. Собери, о Господи, всех принцесс и блондинок в этой забытой больнице городка Сан-Реми, чтобы он им шепнул: этот мир ботинок, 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 реви, не реви. Ты споил меня однажды этим каверзным напитком. Он не утоляет жажды, как вода или вино. Он бездонная копилка, он небесная сопилка. Он мою терзает душу, так что даже не смешно. И любовь, и свекрови, все останется за кадром, только к выцветшей афише я с восторгом прикоснусь, потому что эта зелень называется театром. И умру я под кулисой, божьей пылью задохнусь. Как люблю я арлекинство, как люблю я лицедейство, не дешевое фиглярство или злое шутовство, а как ангела раскрылья над гнилью. На стрелу. Как люблю я арлекинство, как люблю я лицедейство, не дешевое фиглярство или злое шутовство, а как ангела раскрылья над иглой адмиралтейства. Четкий слог комедианта, душ и Господа родство. Закружит меня немого эта хищная воронка и исчезнет, сгинет время, сгинут страны и снега, потому что там на сцене наркотическая ломка, и печаль чужая светит, а своя недорога. Я на ощупь знаю звуки и стыжусь унылой фальши, и неряшливости плоти, как барачных вшей, боюсь. И любой изъян актерский для меня как волос в фарше. Хоть умру я под кулисой,
Божьей пылью задохнусь. Тембр редчайший, запах пота, слезы Примадонны стервы, и сладчайший отблеск пауз, и движений дерзких гнусь, и невидимо для зала дрожь того, кто нынче первый. Да, умру я под кулисой, Божьей пылью задохнусь. Демиурга созидания на пространствах репетиций, тишина пустого зала, декораций жуткий вес и стакан пшеничной водки, томно сдобренный корицей, выпивающийся залпом по схождении с небес. И сажусь я в кресло злое, как мишень в заштатном тире, содрогаюсь и полсцены слова вымолвить боюсь. Ах, зачем плохие театры, вас так много в этом мире? Но умру я под кулисой Божьей